Провідною темою апаратної наради від 31 березня стала ліквідація наслідків негоди, що вирвало в Слов'янську цими вихідними. Ремонтники РЕМО до сих пір продовжують налагодження лінії електропостачання. В суботи на воскресіння без електроснабження була жилих живих У двох домах на сьогоднішній день встановлена енергоснабження. Сажалі поки по разним причинам. В 49 лет, отсутствует энергоснабжение. Сегодня пресса обещает восстановить энергоснабжение этого живого. дома. выходные работали в аварийном режиме, плюс была проблема отсутствия телефонной связи на диспетчерском пункте. То есть, на утро 28 заявок есть, массовые заявки, есть упавшие опоры, но планируем в течение еще двух-трех дней восстановить все массовых, это, я имею в виду, 5-10 домов, там, мира, есть Сусновка, есть и районы, и, ну, что справа, Через бореві знову загострилася проблема знесення аварійних дерев, шквальний вітер на вихідних валихстого стогостій. Дерева, що ламалися, рвали дроти рему та зовнішнього освітлення. Люди на кілька днів залишились без електрики. Через що керівники комітетів мікрорайонів міста виказали своє обурення бездіяльністю комунальних підприємств та міської влади в рішенні цього питання. Залі очі много ключей, міняйте ні. И все, уехали, отключили, и все. Три дня до сих пор нет света. Это нормально? Я могу добавить, основной причиной этой проблемы не отрезка деревьев нашими жителями, которые должны обрезаться, аглостоправленных ландшафтных сети возле своих превосходительных участков. Каждый... И то, что не упало, то поле, упало то поле. Это не Вы наши, шихи, это вина. не наши а сухая. Я пишу заявление. Нужно убрать. В городе убираем живые деревья. У нас, я понимаю не к вам, руководство у меня претензии. Десять лет подряд сухостой стоит до сих пор. Спасибо, поломала деревья и провода ваши оборвала. Были бы разбиты дома, были бы судебные разбирательства. Давайте уберем на мир Тополя в конце концов. По нашим деревьям, по шесть деревьев, по и наши, и нет, в первую очередь мы убирали деревья, которые мешали проезду транспорта и создавали угрозу для в 8 деревьев. Это на улице Свердлова, потом Демьяна Бедного. Ну, вчера убирали на Действительно по городу очень много аварийных. У нас очень опасные улицы Володарского, Добровольского, Мира, Харламан. Есть же, например, сухостой стоит 5-6 тополей и один именно аварийный, можно пока убрать один. То есть, ну, в каждом индивидуальном случае надо ну, подходить. Уже? Естественно, заявки председателей микрорайонов будут учитываться. Но они будут учитываться в порядке действительно аварийности и приоритетности. Я понимаю, что вы очень активны, вы переживаете за свои микрорайоны, и это очень правильно. Но поверьте мне, если сейчас Иван Васильевич говорит о том, что порядка 20 деревьев находятся в аварийном состоянии, они могут упасть на проезжую часть, это тоже правда. Поэтому давайте работать совместно и не пробовать просто взять на голос. У меня вот по 13 тополей. Уже четвертый год, из года в год, мне не продляют разрешение на снос. Что могли люди своими силами? Снесли. Помогли... Помимо ордеров на снос аварийных деревьев, нужны еще и средства на снос аварийных деревьев. Наследки годы відчули на собі и решта коммунальных предприятий. У нас немножко потрепала очистные фильтровые станции своими силами ему устраня. И на КНС номер один в пять часов утра в воскресенье было обесточено. Но... Он так говорит, благодаря РЭС за полчаса мы сработали ее, подключили, иначе мы затопили весь центр города по фекалиям. В результате стихийное бедствия У нас была повреждена крыша котельной на Артема. Затем в результате падения деревьев в Светогорске завалило трассу. Но в течение дня, в воскресенье, мы ее восстановили. Там было остановлено 6 домов. Они запущены в тот же день. Сейчас все работает нормально. В воскресенье стихия опять же, на выборке второго маршрута. Послал бы у нас не так сильно, как в других городах. Поэтому мы не пострадали в плане движения. Но все равно было в районе зору, сильное объединение контактного провода, если, нас, если мы приходим до 12 мы пробивали там линию, все. і 11 -3. Другим підприємством, що викликало зауваження в громадськості, виявився Словміськводоканал. Так звана ароматна проблема по вулиці Полярній отруює життя мешканців вже протягом багатьох років. Однак далі планів та обіцянок проблема не рухається. Бальша проблема у нас по Полярній остається нерішова, значить, на совіщанні в управлении жилищно комунального хозяйства було принято решение устанавливать перекачку. письмо было в РЭС направлено, но ввиду того, что у нас передвижной учет, который зарегистрирован по техническим условиям, он стоит на ВНС-4. учета у нас нет, и РЭС нам не дает разрешения на подключение той точки, где мы должны подключить эту перекачку. Для того, чтобы подключить новое оборудование, необходимо получать технические условия. То есть своими силами мы продолжаем затор прочищать. Место затора мы нашли, за два дня очень там плотно все сбито. Мы, я же вычистили даже какую-то машинку, швейную, тряпку, все, все подряд. И потеряли вчера даже головку с гидромашин. Сколько цена трубы и сколько цена бензина за день уходит? Неужели нельзя эти 500 метров разрыть и положить новые трубы? По-моему, это будет в 10-20 в раз дешевле, перекачки. Это тех условий, это деньги снова же такие. Почему не сделать это? Сколько лет еще просить жителям сделать там порядок? Стулили ливневку с канализацией, идет туда, тоже ничего не можем добиться. И фотографии есть, и съемки есть, и воду носили в санстанцию, пропал этот анализ, куда он делся, непонятно. Там подпитываются одной канализацией, второе озеро подпитывается регулярно второй канализацией. Зачем проблемы эти делать? Зачем каждый день туда вызывают машины по 80 машин выкачивают канализации? Выкачиваем. Потому что тот проект, который на замену канализационных труб популярный, вот он там стоимость его больше 13 миллионов. Вы слышите экономический эффект. А гарантию, как только если вдруг появятся вот эти экологические деньги, которые заходили все эти годы. Ну Они появятся, должны появиться. Они действительно будут направлены на целевое использование, на замену вот этих канализационных труб. К сожалению, не всегда так происходило. Там не то, что жить, там дышать уже невозможно. Двери, ни окна не невозможно возможно открыть. В данный момент сейчас холодно, и то там ароматы такие, что дышать невозможно люди. Там маленькие дети. У Черевківці розрити дорожні покриття по вулиці та провулку Кавказькому створює багато незручності для мешканців. Однак подальшої діяльності по заміні водопровідних мереж не спостерігається. Куди поділися підрядники та нові труби, пояснила керівництво міста. Улицю Кавказську і перевулок Кавказський це зараз у нас там терикони і ями. Адкуди вони, чому і що це? По на вулиці мовлюцікавкаска. Наше управління капітального будівництва. в лице его бывшего директора господина Шаповалова подписала договор с подрядной организацией, перечислила предоплату 100% за выполнение работ. И на сегодняшний момент мы не имеем ни законченных объектов строительства, ни денег, ни подрядной организации, ни возможности даже обратиться в суд. Потому что эта подрядная организация зарегистрирована на территории неподконтрольной Украины. Подавались иски на Асторию и на вторую предприятие. Но все документы у нас возвратились назад почтой, потому что э, они зарегистрированы на территории города Донецка и туда никакого доступа нет. Мне это официально ответила прокуратура, получила буквально э, прошлую пятницу. А кто подписывал договора с этими подрядными организациями? Ну, конкретно кто? Шаповалов Игорь Викторович. Его подписи на договорах стоят. Э, там стоят подписи заместителя. директора Вініченка Віктора Петровича торкнулися під час апаратної наради і строків завершення опалювального періоду. Тариф на услуги по теплоснабженню переноситься на 1 мая і какова їх величина, поки ми не знаємо. Ну, то есть хорошая новость для э, жителей. Вот, э, пока тариф для, ча ну, в смысле для, э, для населения не поднимается, поэтому отопительный сезон будет как по нормативам ориентировочно э, до 16 апреля. Да. А бюджетная организации, к сожалению, в связи с тем, что тарифы для э, госучреждений, ну, в смысле для бюджетников подняты уже с 1 марта, поэтому мы приняли решение уже, уже частично отключили, в частности, издание исполнительного комитета. Ну, ничего, такая Дряща атмосфера для роботи полезна. Тож Лвв'янська міська рада активно розглядає можливості економії коштів на теплоносіях. Вимкнути опалення з першого числа планують в усіх установах бюджетної сфери у зв'язку. Чим канікули в школах розпочнуться не з 6, а з 1 квітня. Згідно розпорядження міського голови, нами прийнято рішення оголосити канікули з 1 по 12 квітня і розпочати навчальний процес 14 квітня то есть, школьники завтрашнього дня йдуть на канікули тому що ну це связано в тому числі з тим що ми відключаємо от центрального теплосження и автономного спеціалістами відділу освіти підраховано, що в результаті економіки за рахунок тих днів які ми канікули трохи продовжили Буде зекономлено близько мільйона гривень. Що ж, стосується санітарної очистки міста, то вона триває. Щоправда, через погодні умови суботники заплановані на вихідні не відбулися. Разом із тим, Слов'янську вже стигли навести лад на п'яти вулицях та трьох скверах. У свою чергу слов'янське сумісно з конторою похоронного обслуговування активними темпами займаються прибиранням міських кладовищ, аби встигнути до пасхальних свят. Брали на клабище, на смольне, і зараз продовжуємо бирати. кладбища на Северном. Также убрана на в районе мясокомбината э, покрасных пилотов, свалка. Ну, за прошедшую неделю, опять-таки, у нас уничтожено три мусорных бака. Не уминули тему оформлення субсидій, що найбільше хвилює слов'янців у зв'язку із значним підвищенням на коммунальные послуги. Згадна реформа каждому жителю, да, так, каждому домогосподарству нашего города должно прийти вместе з квитанціями, заявление и декларация, которые человек может заполнить и отправить. То есть все получат на дом сейчас, правильно? Попой. Почта есть здесь? Есть такое? <связать> У меня еще таких сведений нет. Говорят, это будет договор в Киеве заключаться и будут рассылаться письма. Те люди, которые были уже оформлены в субсидии, это почти тысяч 9670 человек, мы в течение двух месяцев пересчитаем автоматически. Опять-таки возникает очень много вопросов. Мы должны пересчитать с учетом доходов за предыдущий год. Каким образом мы возьмем этот доход, пока тоже еще неизвестно. Те, которые хотят обратиться впервые, должны будут нам прислать соответствующее письмо с заполненным заявлением и декларацией. В этом письме должно быть образец, как заполнять это заявление, декларацию. Ну и, конечно, кто будет обращаться к нам, мы всем будем помогать в заполнении этих документов.